Всем привет, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться с вами простым рецептом нуги или турон в домашних условиях, без термометра и без добавления муки. Это очень популярный десерт, сладкий как конфета, с большим количеством орехов, лимонной цедрой. Но на самом деле добавки могут быть самые разные. Мне нравится с миндалем и фисташками. Нуга получается и плотная, ее достаточно трудно разрезать, и вместе с тем гибкая и тянучая. Это очень вкусная сладость, которая буквально тает во рту. Для рецепта мне понадобится в первую очередь для рецепта я подготовлю орехи. Фисташки и орехи макадамия у меня уже очищены и обжарены. Осталось подготовить миндаль. Миндаль всыпаю в сотейник, заливаю водой, довожу до кипения и варю миндаль примерно 3 минуты. Сливаю орехи через сито и очищаю их от кожицы. Кстати, для рецепта вы можете использовать либо только миндаль, либо варьировать, как и я, брать разные виды орехов. Вместо макадамии, например, можно использовать лесные орехи, а фисташки я использую для красивого цвета. Очищенные орехи перекладываю на противень и отправлю их подсушиться и поджариться в духовку при температуре 170 градусов примерно на 10-12 минут. Еще до начала приготовления надо обязательно подготовить форму, в которую будем выкладывать нугу. У меня форма размер 30 на 20 сантиметров, выстелила ее пергаментной бумагой. И также слегка смажу растительным маслом без запаха. Также сразу я подготавливаю еще один кусочек пергамента, которым сверху накрою нугу. Этот кусочек пергамента также надо промазать растительным маслом. Орехи обжарились. Сейчас я смешаю все виды орехов. Отправляю миндаль в миску. Добавляю фисташки, орехи макадамия. Натру на терке цедру одного лимона. Снимаю только верхнюю желтую часть. Цедра придаст свежесть нуге, и она не будет приторно-сладкой. Добавлю 1 чайную ложку экстракта ванили. Хорошо все перемешиваю. Надо обязательно все подготовить заранее, потому что нуга застывает очень быстро. Нугу я буду готовить в широкой сковороде с толстым дном. Всыпаю сахар. Я использую мелкокристаллический сахар, он быстрее плавится. Сначала в сковородку мед я не добавляю, я дождусь, когда расплавится сахар. Можно его слегка помешивать, чтобы ускорить процесс. Огонь сейчас я делаю тише. Сахар слегка карамелизируется, но в этом нет ничего страшного. Я хочу, чтобы он полностью фактически растворился. И теперь я сюда сразу добавляю мед. Традиционно нугу готовят именно с медом. Но если вы против нагревания меда, можете заменить таким же количеством сиропа глюкозы. Перемешиваю, чтобы масса полностью стала однородной. Лично я придерживаюсь мнения, что мед можно нагревать. Он просто теряет свои полезные свойства. Нугу нельзя готовить только с сахаром. Именно мед, либо сироп глюкозы придают нуге тягучесть. Огонь сделайте тише. И сейчас при постоянном помешивании я провариваю массу буквально 5 минут, так как сахар у меня уже растворился до того, как я добавила мед. Очень часто готовят нугу, добавляют, сразу смешивают сахар и мед, и потом сахар очень долго плавится. В итоге получилась вот такая очень однородная масса. Густой сироп с сахаром и медом. Сейчас сковородку я выключаю и взобью белки. В чистую сухую миску вливаю белки.
Здесь у меня белки от 2 крупных яиц, вес примерно 80 граммов. Добавляю щепотку соли и взбиваю в крепкие пики. Плита у меня сейчас выключена, и я небольшими порциями добавляю в мой сироп белки и хорошо их вмешиваю. Первую партию вмешиваю очень быстро, чтобы белки не заварились. Добавляю следующую. Масса становится такая пышная, воздушная. Добавляю все белки. Я снова включаю плиту, и теперь всю эту массу при постоянном помешивании надо довести до загустения. Видите, масса сейчас получается вот такая жидкая, она растекается. Готовлю нугу на огне чуть ниже среднего при постоянном помешивании. До того момента, как она загустеет, пройдет примерно 15-20 минут. Этот способ приготовления нуги мне очень нравится. Сама нуга получается такая карамельная, очень вкусная. При этом в старинном традиционном способе приготовления не надо использовать термометр. И на мой взгляд, что очень важно, вы можете сами контролировать плотность нуги. Чем дольше будете уваривать массу, тем более плотная нуга получится. Я, например, люблю, когда нуга получается более мягкая и гибкая. И также сразу подготовьте мисочку с холодной водой, чтобы проверить готовность нуги. У меня смесь уже стала вот такой густой, она фактически не расплывается. Сейчас я проверю нугу на готовность. Беру воду, немного нуги и опускаю в воду. Я могу нугу вот таким образом собрать. Она сейчас как такой пластилин. У меня нуга готова. Фактически как такая жвачка получается. Плиту я выключаю. И сейчас, перед тем, как добавлять орехи, прогрею их буквально в течение нескольких минут в микроволновке. Добавляю теплые орехи в нугу и перемешиваю. Сейчас действовать надо достаточно быстро, чтобы нуга не застыла. Выкладываю нугу в подготовленную форму. Лопатку я немного смазала растительным маслом. Таким образом к ней не прилипает нуга. И теперь начинаю ее разравнивать по форме. Сверху нугу накрываю подготовленной заранее пергаментной бумагой, промасленной стороной к нуге. И вот таким образом руками утрамбовываю. Также это можно сделать вот такой лопаткой, чтобы все выровнять. Пока нуга горячая, с ней очень легко работать. После того, как нуга остынет до комнатной температуры, рекомендую поставить ее в холодильник примерно на 5-6 часов, чтобы она хорошо застыла. Застывшую нугу достаю из формы. Снимаю пергаментную бумагу. Благодаря тому, что бумагу смазывали растительным маслом, она легко снимается. И теперь все очень просто. Разрезаю нугу на кусочки. Хотя я сказала просто, на самом деле разрезать ее довольно сложно. Надо приложить усилия. Я это делаю ножом-пилочкой, чтобы срез получился красивый. Хранить нугу надо обязательно в холодильнике. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изикук Позитивная кухня. Всем пока!